Приветствую всех, кто знаком с каналом, а также новых зрителей. Наверное, кто знаком уже знает, что это Vega 25AS109. Я их полностью переработал, так как они были в ужасном состоянии, и привел их вот к такому замечательному виду. Также доработал начинку, сделал так, чтобы они звучали очень хорошо. Выставил их на Авито, приехал товарищ со своим усилителем, послушал несколько треков, погромче, потише, покрутили, повертели. В итоге он говорит, ну все, грузим в машину, я еду домой. Кстати, приехал он из соседнего города за 160 километров. И вот сегодня он прислал видеоотчет, как они звучат у него дома вместе с винилом. Давайте посмотрим и послушаем. Винил, по-моему, Арктур, усилитель радиотехника, ну и также, по-моему, радио. Понимаем, да, что звук записывается на телефон, и если громкость завышает к микрофону, начинает заваливать микрофон. В некоторых местах можно будет это слышать, что микрофон заваливает. Тогда, когда тише и микрофон не заваливает, тогда и низы лучше передаются, и все остальные звуки. После подвешивания колонок, надо было, наверное, салфеткой панельку протереть. Те, кто сталкивался с полировкой лака, знает, что на лакированной остаются следы при определенном свете. Звучат шикарно, и в углу мы видели колонки, это амфитоны, по-моему, в переработанном корпусе. В целом, я-то слышал, как звучат эти колонки вживую, но вот как они звучат на виниле, я этого не слышал. Хотелось бы, конечно, послушать. Также у товарища, я с ним в беседе, вот он амфитоны переделал, заказывал тоже корпуса у кого-то там, вот. Переделанные амфитоны тоже бы хотелось бы послушать, но пока это невозможно. В целом, я рад, что кому-то понравилась моя работа, моя проделанная работа. Также вид, качество звука улучшенного, и советская акустика приобрела вторую жизнь. На этом у меня все. Понравилось видео, ставим палец вверх. Подписываемся на канал, а все мои поделки, которые могу продать, есть на Авито. Всем удачи, всем пока.